Привет, дорогие друзья! Слушайте, много слышал, знаете, но не видел полностью от начала до конца пророчество Зеленского. Зеленский настолько велик, то фигня, что его показывают там. И я себя в Телеграме показываю, как над ним смеются уже американские ведущие очень известных телеканалов, да, то все ерунда, не обращайте внимания. Он на самом деле стал пророком уже. Пророком. У нас в Украине считается пророк Тарас Шевченко. А сейчас офис президента заказал рейтинг у агентства «Рейтинг», да, и они его провели, по всей видимости, даже опрашивая, просто решив опросить, наверное, тех, кто сидит в бункере вместо Зеленским, чтобы не тратиться. И там на первом месте Шевченко, на втором Зеленский. Надо Шевченко уже на второе место переместить. Туда и Подоляк себя засунул уже, великие украинцы, короче, вот. И он позволяет себе пророчить. Но, допустим, вот пророчество Жириновского, вы смотрели когда-нибудь? Я прозрел просто. Я вот сейчас пересматриваю старые выступления Жириновского, у меня просто оторопь берет. И Зеленский решил, что он уже того же масштаба давать пророчество. И вот он в интервью с немкой, да, насколько я понимаю, это пофиг с кем, рассказывает о замыслах Путина. Итак, они взорвали Північний потік-1. Да. И половину второго. Да. И половину второго кто-то подсказывает. И так они взорвали Северный поток-1. Вот я долго думал, почему западная пресса, некоторая западная пресса, все стесняются. Вкрапления британской прессы рассказывают о том, что русские сами взорвали Северный поток. Я просто думал, какая логика в этом? В этом же должна быть какая-то логика. Сейчас, думаю, Зеленский объяснит. Да, они взорвали это. Для чего? Дальше они произведут удары по газотранспортной системе Украины. Не, подожди. Ты забыл рассказать, для чего они взорвали. То, что там дальше, это окей. А для чего они взорвали? Ну, он как бы так и пошел дальше. Чтобы их не обвинили, они сделают теракт у себя на территории. Ну, правильно, это тоже правильно. Как с мостом, да? Чтобы их не обвинили, они взорвали у себя мост и потом уже только разгромили нашу энергосистему. А до этого сами у себя мост. Ну, мы, правда, хвастались этим мостом, и Кулеба рассказал, что это мы взорвали. Но, как бы, не особо важно. Он же вообще, стройная логика у него. Слушайте дальше. Потому что если они бьют по нашей газотранспортной системе, понятно, что это сделали они, и у них будут большие штрафные санкции, они в Европу должны газ и так далее. Поэтому он. Они боятся штрафных санкций. И вдруг еще просто санкции наложат. Если они просто перекроют краники, то у них же договоренности, там все, они накроют. Ну там санкции будут, это понятно, это логично, да. Они взорвали Північний поток-1. Да, Вова, ты уже говорил. А зачем они это сделали? Поэтому он. Кто он? Они взорвали, поэтому он. Ты подожди, он или они все-таки взорвали? Потому что если он, значит он знает четкую фамилию того, кто взорвал. Или почему они превращаются в он? Дальше они взорвут у себя что-то. Им абсолютно все равно. А это их стиль. Они взорвут у себя что-то. Да, все-таки я не уловил по поводу Северного потока-1. Они взорвали, они взорвали. И зачем они это сделали? Для чего? Для того, чтобы после этого делать то, что вот это вот сейчас фонтанирует Зеленский, да? То есть после этого они еще у себя что-то взорвут, а потом только ударят по газотранспортной системе Украины. Северный поток. Как-то Северный поток выпадает из этого стройного логического ряда Зеленского, не? Обвинят нас для того, чтобы ударить по нашей газотранспортной системе. Потому что в таком случае они скажут, мы реагировали. Мы просто реагировали. Угу. Без этого они никак не могут. Просто ударить и сказать, они сами по себе ударили, к примеру, да? Не могут. Им надо было сначала взорвать Северный поток. Северный поток-2. После этого взорвать что-то у себя на территории, а после этого ударить уже по газотранспортной системе. И сказать тогда, кому, правда, сказать? Европе, чтобы санкции не наложила. И сказать, все, видите, мы просто реагировали. Логично. Не, в этом логика есть. После этого он скажет Европе, что смотрите, нет возможности. Нам надо срочно запустить Северный поток-2. Подожди, Вова. Для того, чтобы поскорее запустить Северный поток-2, они его и взорвали вместе с Северным потоком-1. Я правильно понимаю? Это очень логично. Очень логично. Потому что когда что-то взрывается, оно после этого намного быстрее запускается. Но только вот попытаться втулить дичь
о том, что Россия типа всерьез рассчитывает на запуск Северного потока-2, но это как-то надо долго уже из бункера не выходить, мне кажется. На которые вы не запускаете. Кстати, вы немцы, он скажет, вы немцы. Вы немцы, он скажет. Они такие, мы немцы. И поймут, что они немцы. И тогда, наверное, запустят. Вы должны дать нам эту возможность, потому что вы должны лоббировать, чтобы снялись санкции. Почему? Европа останется без газа из-за Украины. Вот такой будет шаг. Я понимаю. Ну, то есть, Вова лоббирует деньги, получаемые от агрессора, за транзит газа, потому что там еще немножечко там попыхивает там что-то через ГТС Украины, да. Но мне нравится. А Европа сейчас с газом, вы останетесь без газа, срочно включите. А сейчас с газом, просто до Европы дойдет через несколько месяцев, что это такое. Потому что газ это не просто тепло в квартирке. В квартирках они как-нибудь обойдутся. Это производство. Из Германии убегают производства. А куда убегают? В светлую, приятную Соединенные Штаты Америки, которые говорят, давайте у нас, ребята. Давайте-ка у нас лучше. Вот, поэтому я думаю, что дойдет месяцев через несколько. Но где в этом всем стройном построении подрыв Северного потока-1? И вот здесь надо знать об этом, надо сейчас об этом всем говорить, журналистам об этом говорить. И вот сейчас нужна четкая позиция, что если Россия взорвет, будет продолжать взрывать энергосистему уже Европы. Энергосистему Европы. Ту, которая в Украине находится, я так понимаю. А ее уже передали в управление полностью Европе. Газотранспортную систему Украины уже все отдали. Просто я как-то этого не уловил. Возможно, Владимир Александрович в курсе, знает об этом. Хоть и это на территории России, европейского континента. Да, так то есть, если они взорвут европейскую энергетическую инфраструктуру у себя в России, потому что они находятся на территории европейского континента. Слушай, а если они взорвут на территории Евразии, то просто там, то уже что? То тогда как? Не надо бить в набат, получается. Ой, Владимир Александрович логичен. Вы знаете, когда ему не пишут текст, и когда настоящий Владимир Александрович Ермак не запускает вот эту говорящую голову, снабдив тезисами, он несет настоящую ахинею. Россия это, Украина, специально провоцируя, мы тебе Северный поток-2 не запустим. И Путин такой сел. Не запустите Северный поток-2? Ну как же, а мы же договаривались. А то, что сейчас Путин договорился с Эрдоганом, и теперь вместо Германии, пока-пока Германия, хабом станет Турция. Это как бы не намекает на то, что на Северный поток-2 оставьте его себе и гоняйте оттуда. Ну, что хотите, то и гоняйте его, хоть мяч гоняйте в этом Северном потоке. Нет, это не говорит. Слушаем дальше. Пророк. И санкции мы не снимем. Не делай это, мы знаем, что ты так будешь делать. Это же не просто я выдумал историю. Не, мы не думаем, что выдумал. Это просто больной мозг. По разным причинам, да, иногда возбуждают такие картины. И такие, нарисовалась картина какая-то, не выдумал, она абсолютно ясная. Вот так вот смотришь, четкая картина. Там, я и Тарас Шевченко, к примеру. Или там, вот смотрите, если Россия на своей территории России, а они же просто в Европе находятся, взорвет что-то, то с России нельзя снимать санкции. А Путин такой, так, мечтает, ну да, давайте уже снимем санкции эти, ну пожалуйста. Все уже на все забили, всем все понятно. Не надо было вводить санкции вот таким вот пакетом с самого начала. Это же дебилу было понятно. Но... Есть логика в этом. Зачем они делают? То есть для чего он отключает Украину от тепла? Для чего? Ну для чего? Ну ты же воюешь на поле боя. Зачем ты атомную станцию захватил? Ну понятно. И дальше он вопрошает, зачем отключать электросистемы, да, энергосистемы и так далее. Ну как, зачем? Потому что это война. Потому что никакая это не спецоперация. Это война, настоящая война. Но когда ты воюешь, то нельзя просто так бороться за транзит газа страны, которая на тебя напала. Нельзя так бороться. Выглядит странно очень. Ну и, конечно, стройная, гениальная логика Владимира Александровича, но тут выше всяческих похвал. Я жалею, что я раньше не посмотрел. Потому что я пересмотрел 5 раз. Я пытался уловить. Может, вы уловите, я не знаю.
Пока! Всем привет! На связи Запорожье. Мы организовали 2 выдачи в районе Фестивальной и Металлургов. Жители города Запорожья от нас получили более 50 продуктовых пакетов. Среди получивших есть и ВПО, пенсионеры, инвалиды, малоимущие и даже лежачие больные. Здравствуйте. Я очень благодарна Анатолию и Оле. Я подписчик давно их канала Телеграм. Жизненная ситуация сложилась, что мне пришлось тоже обратиться. Остаемся на связи. Добрый день, на связи Харьков. Благодаря небезразличным людям и активистам наша команда на этой неделе приобрела продукты питания, сформировала 18 продуктовых пакетов и готова их передать нуждающимся. Также мы будем раздавать средства гигиены, лекарства, памперсы детские, а также памперсы для взрослых. Еще, как и обещали, передадим безглютеновое питание семье, где находится ребенок-инвалид. Привет, друзья! Команда ППШ передала продуктовые наборы для 2 семей в селе Васильев Хутор и 4 продуктовых набора в районе Осиновка города Чугуева. Всем привет! Мы продолжаем выдавать гуманитарную помощь. 2 точки выдачи – это Правый берег, ЗТЗ и Шевчик. От нас продуктовые пакеты получили более 40 семей. Также мы выполнили и адресные доставки. Остаемся на связи.